Всем привет! А хрен или дома делать? В лес надо ехать. Грех в такой солнечный день не съездить. Может быть, даже в этот день что-нибудь и повстречаем. Но снегу навалило уже по колено. Тачка идет. Так это поднапрягается. Белка он сзади бежит. Пыталась по целине идти. Только рыбка и получается у нее. Все уже. По самые брюхо снег. Выехали на Буранку. И белке стало веселее. Так, вот здесь местечки косачиные, конечно. Так, разворот. Опа, косачики. Раз, два, три, четыре, 6, 8. Так, надо встать вот так за елочку. Ага. Так, форма одежды номер раз. Тачку не глушим. Создаем фон. Звуковую завесу.
Ищи, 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 белка. Где-то здесь. Белка, вперед. Вот он. Вот он, красавчик. Красавчик, отдай. Это моя добыча. Вот он, родимый. Тихо. Да, белофу. Все. Тихо, тихо. Лапы твои, лапы твои. Твои будут лапы. И крылья тоже. Фу. Ну ничего, такой кабанчик. А? Сейчас еще проскочу дальше. Там еще один выруб есть. Вот и у меня один косачек остался незакрытый в этом сезоне. Хотелось бы добрать его, конечно. Вот и уже, наверное, на эту осень, зиму, наверное, тачку стоило поставить. Так. Заячьи тропы пошли. Белка, давай, исчезается. Вон они все облазили. Так, я предполагал, которых я шуганул там, которые слетели, когда я этого взял. Они обычно вот на этот выруб улетали. Но что-то не видно. Куда-то в другую сторону ушли, значит. Блин, рябчиками все истоптано. А что-то рябчиков не видно. Ну ладно. Как говорил Остап Ибрагимович, нет, значит не было. Чай надо спить по такому случаю. Да девку свою покормить, у нее уже еле ноги волочатся.
уйди из-под ног, уйди. Сухарочку сейчас завалю. Хорошенькая. Вот молодец, давай, Белочка. Молодец, умница. Дрова таскает. Только не надо обратно их забирать. Бела, ты же хорошая девочка. Так, бересты надо. Нельзя. Че, Бел, проголодалась? А ты как думала? По снегу бегать. Так, ну пока чаек закипает. А мы вдарим по сальцу.
как там говорят, сало, сила, спорт, могила. О, отлично. Да со черным хлебушком. Так, ну-ка. Сейчас тебе дам. Сало не воровать. Я все вижу. Налетай. Ага. И еще чуть-чуть. Опа. Так. До первых булей. И все. Еще париться. Чай по-таежному. Бела, ты чай не будешь пить. Да. О, красота. Так, на тебе карамельку на десерт. И вали отсюда. Давай, давай, давай. Иди гуляй. Не заглядывай в рот. Уходи. Я кому сказал гулять? Гулять. Это что за собака такая, а? Ты ее в дверь, а она в окно. Вот, перекусили. Теперь надо заполнить бухгалтерию. Я вот в прошлом, не в прошлом, а в осеннем видосике в одном задавал вопрос. Но как бы я его не до конца задал вопрос. То есть я спрашивал, кто как считает, надо ли записывать ту дичь, которая разрешена на каждый день. Вот. Многие, конечно, сказали, что пиши, конечно. Вот. Почитай правила и пиши. Ну ладно, как бы я почитал, и мой товарищ Андрюха мне сказал, что как-то он задавал вопрос, что ли, где-то на прямой линии в местную нашу охоту, там, контору окружную. Там тоже сказали, что нужно все записывать. Так вот, у меня вот сейчас вот косача добыл, а у меня уже все эти строчки заполнены. Поэтому я спрашивал, стоит ли записывать рябчиков, там, уток и прочее. И у меня вот здесь и рябчики, и утки, гусь добыт, 2 глухаря. Сейчас вот 2 косача, это вот 3-й, а нет, 3 косача, это 4-й, еще один у меня остался. Куда его писать? Ну, буду писать на эту, как говорится, на вот эту первую страницу. А куда деваться? Вот как-то неправильно
сделали эту путевку? Неужели нельзя было в 2 раза больше этих строчек наштамповать? Меня некоторые подписчики спрашивали, что у меня за штатив под камеру. Вот. Штатив у меня такой. Это первое колено от бамбуковой удочки. Здесь трубка варена, арматурина, заточенная, уходит туда, вовнутрь как бы, ну, посажены саморезы. Здесь веревка намотана, чтобы теплее руке было, не скользило. Здесь крепеж такой, как бы здесь дюймовая резьба. Вот здесь регулировка происходит, то есть можно вверх, вниз, вот туда-сюда вертеть. До этого у меня была рогатулька, но я ее потерял. Летом ездил на рыбалку, где-то у меня ветками на лодке зацепило и сдернуло. Вот. Почему такая? Как бы я не вижу смысла таскать треногу там. Вот. Толка от нее мало. А это как бы и посох. То есть идешь где-то, воткнул, можно упереться. Вот. И, как говорится, камеру прикрутил. То есть можешь автосъемку делать. Так, хоть как говорится, вертеть. Вот и все. Все просто. Вот. Ну и заточка тоже в лесу как бы не помешает, хрен знает. Такое как бы оружие, какое-никакое, холодное. Вот и все. Креплю сюда хоть экшн камеру, хоть Sony 405. Вот так. Ладно, все, поехал я. Мне надо еще в одно место заехать. А то скоро темнеть будет. Солнце и так уже прячется за верхушками. Вот, а мне надо набрать уснеи бородатой. Там урман есть, она там растет. След. Стопудово волчий. Да, в струночку. У собак маленько на раскоряку. А это, похоже, 2 особи проходило. Здесь кого-то гоняли. Зайцев. А, зайцев, да. Заячьи следы. Что там, белка? На кого лаяла? Ну вот она. Вкуснее, бородатая. Растет только в экологически чистых районах. Белое это несъедобное для тебя. Че, белка, хавка? Хавка под снегом.
Природный антибиотик. Гольный пенициллин. Я, когда утром чай завариваю, такую щепоточку, жменьку в заварничек бабах, и все. И прям потом послевкусие такое пенициллиновое во рту остается. Вот. Но зато в радиусе километра все модные болезни дохнут, все вирусы и микробы. Повышает иммунитет, нервную систему, как говорится, успокаивает, желудочно-кишечный тракт, кровообращение. Ну, короче, кладезь витаминов. Здесь кислот, в ней всяких море. Но главная кислота уснеевая. Это лишайник, такой вид лишайника. Это даже не паразит. С дерева она ничего не имеет. Она просто дереву использует как арматуру и все. Даже говорят, от рака помогает. Ту-ту-ту. Ну вот такая она, уснея, бородатая. Все, мне хватит. На всю зиму нам хватит. Не хватит, съездим еще, она круглый год ее можно собирать. Че, братцы, ну это все сегодня. Сейчас час езды, и я дома. Белку пытался усадить, ни хрена не хочет. Бежать хочет. Но это ее стихия, бегать. В том видосике, когда я приезжал сюда охотиться на профиля, многие спрашивают, где вторая серия, почему нет продолжения. Продолжения нет по банальной причине. Когда монтировал вторую серию, что-то глюкануло. То ли сеть моргнула, то ли что. У меня комп глюканул, короче. И все файлы загубил. Обидно, досадно. Ну ладно. Ну я 2 косачика взял тогда. Больше не стал. Оставил на потом. Все-таки приятно приехать. Как говорится, они есть. Вот. 5 штук было у меня в путевке. Еще 1 остался. Не знаю, поеду, нет. Может, и не поеду уже больше в этом году. Так что всем пока. Думаю, увидимся.